Всем привет, ребята! И сегодня я покажу, как скачать 4 на Roblox. Вы уже видите, как я это делаю. И, кстати, если у вас Android, то скачиваем через APK. Если Apple устройство, то скачиваем через iOS. После того, как мы уже скачали, заходим в игру в Roblox. Можно любую не только в Bloxroot. И после того, как вы зашли, вас умает выскочить такая ссылка. Менюшка с ссылкой. Там будет написано Get Нажимаем. Копируем. И переходим в Chrome. После того, как мы уже перешли, мы маємо вставить эту ссылку. И будет первая Страница. Заходим туда, там будет капча, быстро проходим, и там будут всякие завдання. Пару минут проходим, там они очень легкие. И потом, как уже пройшли, там будет написано Launcher Resenius X. Потом заходим в игру еще раз. И вот мы уже можно сказать, добегли до конца, и у вас появились наконец-то такие читы. Спасибо за просмотр, всем пока!